Всем привет, с вами Картезин, и мы продолжаем смотреть Майнкрафт механизмы. И что же, сегодня я вас научу, как делать механический камин в Майнкрафте. Ну что же, но перед началом этого видеоролика я попрошу вас, конечно же, поставить огромный палец вверх прямо сейчас на вот эту серию, а также подписаться на мой канал и на мой инстаграм. Ну что же, ребята, давайте мы приступим к построению этого прикольного механизма. Копаем 3 блока. Дальше берем... Ой, там прокопал еще. Ну ладно, ничего страшного. Берем липкий поршень и ставим его, чтобы он смотрел вверх. Нет, вот это неправильно. Так, все, теперь все правильно. Теперь подводим к ним сигнал из повторителя. Вот, то есть вот так ставим. Теперь тут копаем еще 3 блока. И выводим его. Вот тут еще копаем. Наверх. Так. Ну, пока что не выводим еще, но все равно. Так, теперь ставим по одному адскому камню на каждый поршень. Да, поршень. Вот, и теперь берем какой-нибудь блок. Ну, я взял синюю обожженную глину, потому что она смотрится очень стильно. И прокладываем какую-то стеночку. Такую вот, чтобы камин смотрелся очень хорошо. Так, у меня 4 высоты было. Еще вот здесь. Один блок лишний. Вот. Так, вроде все правильно. Все ровно, симметрично. Ну и супер. Теперь мы что делаем? Мы сюда ставим кнопку. Вот сюда. И теперь где у нас кнопка находится? Вот тут. Значит, мы вот тут ставим еще 2 блока. И если у нас кнопка тут, то убираем здесь 1 блок. И выводим сигнал к этому месту. Все. И теперь проверяем. Все у нас работает. Супер. Теперь мы тогда прокладываем тут еще блоки. Тут блоки. Тут блок. Тут еще блоки. И это, короче, будет пол. Это будет являться все полом. Все тут прокладываем смело. Ну, это, можно сказать, вы можете вставить все это в свой механический дом. Вот. Это отлично все подойдет для этого. Вот. Теперь что мы делаем дальше? Так. Здесь я ошибся немножко. Вот так. И вот с этой стороны можно сделать то же самое. Вот так. И сюда тоже ставим кнопку. И уже ведем тоже от нее сигнал. Сюда. Где она у нас находится? Вот тут. Значит, мы здесь ставим тоже. Ой, неправильно. Вот тут. Здесь тогда копаем еще 1 блок. Сюда ставим редстоун. И, значит, что мы дальше делаем? Берем по блоку. Так, вот сюда. И еще 1. И теперь сюда ставим раздатчики. Самые обыкновенные раздатчики. Сюда, сюда и сюда. То есть они смотрят прямо на нас. Вот, теперь что мы дальше делаем? Сюда ставим по блоку. И сюда ставим по блоку. Все. Теперь нам необходимо сюда еще поставить по блоку. Здесь провести сигнал прямо вот до нашего кнопки. Все время туда ставлю редстон. Так. Теперь сюда ставим по повторителю. И, ребята, у нас все почти готово, только нам осталось единственное сделать. Так, сюда поставить, сюда, сюда поставить. И нам еще необходимо вот тут проставить по немножечку блоков, чтобы у нас смотрелось все очень хорошо. Вот. Еще берем наш полублок любой. Сюда поставим. И ставим его еще вот сюда. Так, сейчас проверяем. Так, затем еще чуть повыше. Так, все. Мы не можем туда подойти. Все. Теперь мы здесь еще немножечко выстраиваем полублоками. И все, ребят. Вроде все готово. Теперь проверяем. Вроде у нас все подводится, все правильно. Так. Теперь что мы последний штрих делаем? Последний завершающий штрих. Берем зажигалку. Или как она называется? Огниво. Или огниво, не знаю как. Вот. Теперь вот сюда ставим еще одно огниво. И вот сюда тоже можно взять. Жалко, что огниво не стакается.
это очень плохо. Приходится каждый раз его добывать из инвентаря. Ну что, ребят, перевод механизм или нет. Вы такой подходите к нему и теперь проверяем. У нас поджигается наши назарите. Вот, а теперь, чтобы убрать их, точно огонь, мы должны просто нажать на это, и все у нас получится. Ну что же, ребята, вот такой прикольный у нас камин механический получился. Он в основном только на основе всяких механических штук, типа редстоуна, повторителей и поршня, и кнопки. Естественно, это активатор. Вот. Надеюсь, вам понравился этот видеоролик. Всем спасибо за просмотр. Всем удачи, ребята, и всем пока. С вами был Картеди.